Ой, вей. И давай серию, это должно быть по блиндажу. <гас> Побежали, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Направо продолжает бежать. Да, прыгает в блиндаж. Сможешь повторить в блиндаж? Друзья, Перед тим, як дивитися відео про забиранку москалів, послухайте одну хвилину. Мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Москалі на своїх пабліках та в коментарях пишуть, що ми всі вже мертві або в полоні. Запевнюю вас, що це не так. У Тери все добре. Сьогодні Пасха. Святкуємо ми на позиціях, для того, щоб москалі у це велике свято не лишилися без подарунків. Не дивуйтеся, що тут. Все зелено, а на відео буде ні. Все відео викладається з невеликою затримкою, з метою безпеки. Також хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а всім, хто хоче це зробити, маємо зараз активний збір. Збираємо на дрони Камікадзе FPV, на дрони для скидання та боєприпаси для цих дронів. Зараз це є надважливо. Силка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon та Telegram канал Долучайтеся. І ще одне. Російські боти почали активно скаржитися на наші відео. За це YouTube присвоює їм статус 18. І ці відео можуть вам не пропонуватися. Всі ці відео ми закріпимо також в описі. Подивіться, там дуже цікаво. Друзі, тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! ой Ойвей! страшно жить. А мы транслируем на тот же канал? Сейчас пробую. Wi-Fi включен. Оп, укрытие. Прямо И правее 20 метров. Правее 20 И давай серию, это должно быть по блиндажу. Да, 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 четко в, бли... в блиндаж буквально перелет метров, ну не сколько метров, вот блиндаж и попало вот там где хлестик стоит. Ого. А, побежали, давай, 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 давай! <Слышко> давай, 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 побежали в окоп. О, есть, накрыл. Ну, никто, конечно, не умер. Ну, но... им... Давай, Лен, тут иду Они все в блиндаже. И попало ровно. Давай у тебя. Да. Ты отстрелял уже? В смысле? Там должна быть полная улитка. Б... Пацаны, метров пять попало в группу. Б... Перехвати у меня этот пульт. Быстро, быстро, быстро с батареей. Просто смотри туда. Давай, давай. Ну да, да, да. Выдал, да? Хорошо, там было очень, очень близко. Но ну, не, блин, даже все. Туда еще кто-то дал вогами. Кто-то еще туда дал вогами. <свистит> Прикол. А, ну туда еще какой-то АГС стреляет. Но не так успешно, как мы, кстати. Но если высунуться, то даем улитку туда. Туда вот, туда кто-то еще из вогов накидывает. А напиши в группу вот этот блиндаж, на который я смотрю, там пять пи*** залезло. Давай, я кину, кину. Давай. Да, один чётенько вот сюда. То есть надо чуть ближе? А второй аж сюда упал. А да ну, есть точка вообще там это или? Ну вот, блиндаж. Написано, мы его... Блиндаж. 2, да? угу. Ну вот там, где написано блиндаж в желтом кружочке, ага. нужно его точнее привязаться. А, То есть, ведущий, точнее О, туда уже это туда уже намет. Саша, как опытный рыбак, я уже начал ныть, поехали домой, не будет. А тут они прям в прицеле. Да, да, вот так вот. Бегает, бегает, надо стрелять. Беж, бегут, Саша, бегут. Вот в посадке сколько это метров приблизительно? В какую сторону идут? Э, бегут на юг. Давай, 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 давай. Направо продолжает бежать. Куда сейчас, сейчас, сейчас. Ближе нужно, ближе. Метров 70 ближе. Да, чуть-чуть про нее. Вот как сейчас упала, только нужно дальше на 50. Да, за блиндажом еще два тела ходят. Сможешь повторить в блиндаж? Да, прыгает в блиндаж. Попала в канал направо метров 30 то есть нужно нужно ближе буквально 20 метров и вправо метров тоже 20 выбачьте хлопцы что затримую вас но война такое дело Да, да, да. Наш дрон, наш дрон. Стреляйте. Не стреляйте. Так. Ваш пауэрбанк, дарочу, уже все. Слышу, ответочка чешу. Давай в блиндаж. Ну, я вас вітаю, ви дуже успішно так. відпрацювали. Знімаєтеся, що я вам можу сказати? Слава Україні! Знімаєтесь. Та давай мені щось... Ну ладно. Забавно те, що туди стріляли ще й другий якийсь АГС. Все, хлопцы, до встречи. Тудою. Любишь кататься? Люби и саночки повозить. Как думал, все нормально? Чули там прилеты куда-то до вас? Все нормально, идем за вами.